Я извиняюсь, а не подскажете, где можно кефир зарядить? Через дорогу был вот здесь. Ага. Ну, сейчас я не знаю, там есть или нет. Зарядка для кефира, да? Нет, купить новый. Я нет, беру. треба зарядить. Нет. У меня сейчас. Он просто сейчас сядем, мы не на лесовую ехать. У вас по-любому есть. Нет, нет. нет, ну послушайте. 2,5% с половиной треба до семи зарядить, а не доеду да я до дома. Да я тебе говорю, нет. Да мы не, не пустят просто до дома, Разумеется. Я че? тебе говорю, нет. У меня. Не, я понимаю, но треба зарядка. Может у вас провод есть? Нет, нема нема, нема, нема. нема? говорю. Точно шо? вообще нема? Вот точно говорю. Вот. А что мне не делать? Ну, мы реально не пустят проси до дома. еще у кого-то, люди здесь, я не один. Не, я понимаю, но я их ко всем подходил, никто Еще не соглашается. Еще я тебе говорю, не могу. Два с половиной процента написано, треба семь сделать. Может, сейчас на полчаса поставлю вас дома в розетку и и зарядку. Я им тебе сказал, нет у меня ничего. Не, было. я понимаю, что я, может это все. странно выглядит. Странно но это выглядит. новые, Хочешь технологии знать? просто, да, я понимаете? Я первый слышу. Мама сказала провести кефир, типа, ну, чтобы он был 7%. Он 7%. А я пошел, гулял, и все все, бачу, он разрядился. Бачите, за червоным сидит, я не, не знаю, что делать. Я не с половиной процента. Так он разрядился, я вам скажу, было 7. Слушай, я тебе говорю, ну, пожалуйста. Не что ну, нет, нема. Понимаешь, ну, нет? пожалуйста. понимаешь, нет? Ну, я понимаю, ну что мне делать? Ну, а что мне делать? А я откуда знаю? Ну что мне делать? Ну послушайте. Ну я просто не пойму, ну можете выручить, ну пожалуйста. Ну я до Лісової не доїду, ну просто, ну ніяк вообще. Ну пожалуйста. Да не мага, я тебе говорю. Ну пожалуйста, ну прошу вас. Я уже не знаю до кого обращатися, Я до всіх підходив, всі мені відказують. Що це робиться? Спроси, у кого-то ще, я тебе сказав. Ну пожалуйста, я вас прошу. Ну я вас умоляю. Я тебе объясняю, спросите людей мільйони, десь спросите.